Всем привет, с вами Макс МНЖ. Недавно на официальном сайте Legends of Runeterra в одной из новостей разработчики прямым текстом сказали, что позже в этом году выйдет набор карт для существующих регионов и одного нового. В этом ролике мы с вами очень коротко познакомимся со всеми регионами Runeterra, уже добавленными и еще не добавленными в лор, и поразмышляем о том, какой регион разработчики могут добавить следующим. Несите чай с бутерами и поехали! Давайте взглянем на карту Runeterra и пройдемся по всем регионам по порядку. Мир Runeterra разделен на 3 больших континента, рядом с которыми есть небольшие острова. На самом большом и северном континенте расположились 3 уже известные нам фракции – Freljord, Demacia и Noxus. Freljord – суровый край, по лору очень напоминающий скандинавов и викингов. Важная часть культуры там – выживание, и это то, что местный народ умеет делать лучше всего. А также байки о неких древних и великих, которые ждут своего часа, чтобы открыть врата в бездну и принести погибель всему живому. Кланы Фрельорда сильно отличаются друг от друга, и каждый выживает по-разному. Есть мирные, а есть и воинственные, которые не чураются совершать варварские набеги на соседей. Самых влиятельных кланов 3: Аварасан под предводительством Эш и Триндамира, Коготь Зимы, клан воительницы Седжуани, и Морозные Стражи, чьим предводителем является слепая, таинственная женщина Лиссандра с темным прошлым. Всего за Фрельордом закреплено 13 персонажей: Эш, Триндамир, Браум, Анивия, Седжуани, Лиссандра, Грагас, Нуну, Олаф, Трандл, Валибир, Орм, Гнар и Удир. Ох, есть куда разгуляться при добавлении новых героев, хотя последних 2 риоты вполне могут записать и к другим регионам. Чуть южнее гор, у западного побережья, располагается Demacia, сильная держава со строгими законами. Все из себя чистые, светлые и добродетельные, восхваляющие честь и благородство ребята, которые тем не менее славятся своим ужасным отношением к магии и ко всем, кто ее использует. Наверняка вы заметили сходство между данными картами в игре. Это последователи той самой организации по гонению магов. Demacia славится своими непобедимыми, хорошо тренированными, элитными воинами, каждый из которых умрет за свою страну без раздумий, а также своими сереброкрылыми, большими птицами, помогающими им охранять их неприступные территории. В основном Demacia ведет обособленную мирную жизнь и лишь по мере необходимости вынуждена отбивать границы от постоянно нападающих варваров из Фрельорда и захватчиков из Ноксуса, заклятых врагов демасийцев. Правитель Demacia – король Джарван IV, а наиболее значимые персонажи – Гарен, предводитель элитного полка, его сестра Люкс, обладающая магическим даром, но из-за привилегированного положения успешно его скрывающая, и Сайлас, беглый маг, устроивший в Demacia восстание магов и нехило навративший бед в стране. Хотя, может, демасийцы и сами виноваты в том, что маги так взбунтовались. По лору к этой фракции 100% относятся следующие персонажи: Гарен, Люкс, Фиора, Люциан, Джарван, Сайлас, Галио, Вейн, Куин, уже засветившаяся в недавнем ролике, Сона и Поппи. А также косвенно или не полностью можно причислить еще вот этих ребят: Ксинджао, Шивана, Кейл, Моргана. Косвенно, потому что их истории только частично относятся к Demacia, а другая часть жизни проходит где-то еще, отчего их могут причислить и к другим регионам. Восточный сосед Demacia – Ноксус. Могущественная империя с грозной репутацией, ведущая агрессивную захватническую политику в отношении всего мира Runeterra. Местный аналог нацистской Германии в мире легенд. Ноксус славится своей строгой военной дисциплиной, элитарным устроем общества, где власть и могущество достаются самым одаренным, коварным и безжалостным, а также своими зачастую моральными экспериментами с магией. Ноксус живет по принципу «все, что поможет империи, то и хорошо», отчего не чурается идти на сделки с пиратами, когда это выгодно, использовать в своих целях опасную магию или даже мертвых, отчего получают особенное презрение и ненависть в глазах демасийцев. Почти всю историю ноксианцы только тем и занимаются, что воюют и завоевывают все новые территории, постоянно расширяя свои границы и угнетая слабые народы, не способные сопротивляться им. Неизменной железной рукой, управляющей столь могучей империей, является Свейн, мудрый, дальновидный и безжалостный лидер, которого боятся и уважают все ноксианцы, хотя все-таки, пожалуй, боятся. А наиболее важными персонажами в истории Ноксуса являются Дариус, верховный главнокомандующий войсками, Владимир или Бланка, 2 самых влиятельных мага Ноксуса, играющие очень противоречивые роли в его истории. Всего за Ноксусом закреплено 9 героев, уже известные вам Дариус Дрейвен, Владимир и Катарина, будущие персонажи Свейн, Лебланк, Талон, Сион, Клед,
а также парочка, которых могут записать, а могут и нет, это Ривен и Кассиопея. Вернемся к карте. Справа от самого крупного континента Рунтеры располагается Иония. Крупный остров, немного не дотягивающий по размерам до полноценного материка, и большое скопление островов помельче рядом с ним. Иония – красивая волшебная земля, где жители стремятся к духовному росту и всеобщей гармонии. Эдакие монахи-буддисты, кунг-фу-мастера и ниндзи в одном флаконе. Иония славится своими неприступными горами, большим разнообразием магических и мифических редких животных, а также всевозможными секретными орденами, оберегающие тайные боевые и магические искусства. Ионийцы долгое время жили в удалении и придерживались нейтралитета, пока Ноксус не вторгся на их территории, вынудив обитателей гор встать на защиту родных земель. Это же событие раскололо монахов на два лагеря. Одни придерживаются старой политики нейтралитета и изоляции, до последнего избегая любых конфликтов с чужаками. Другие же, вроде Зеда с его Орденом Теней и Братством Навори, да-да, это те самые карты, считают, что чужакам нужно дать решительный отпор и использовать для этого все имеющиеся ресурсы Ионии. Героев, закрепленных за Ионией, довольно много. Зед, Шен, Карма, Ясуа, Акали, Ирелия, влюбленная парочка Шая и Рейкан, слепой монах Лисин, мастер Yi, Кенан, Синдра, Ари, Иверн и Вуконг. А также в этот регион вполне могут записать Варуса и Каина, так как их лор частично соответствует этому региону. Ниже Илонии, сильно ниже, почти на задворках Рунтеры, далеко в океане, спрятаны сумрачные острова. Это гиблое место, которое когда-то было процветающей благословенной землей, но после неизвестного магического катаклизма стало навеки проклятым. Тут нет живых, а те немногие, кто решается заплыть в эти воды, обратно уже не возвращаются. Духи и мертвые, чьи души не могут найти покой, лишенные рассудка, год за годом повторяют одни и те же действия, крутясь в вечном цикле смерти проклятой земли, бесконечно убивая друг друга и воскрешаясь заново. Острова упутывает вечный туман, из-за чего их точное количество и расположение до сих пор не удается достоверно определить, да и мало кто хочет этим заняться, если честно. К островам по лору причислены следующие герои: Трэш, Хекарим, Элиза, Калиста, Картус, Йорик, Мордекайзер, Маокай. На пересечении континента Фронтеры расположился великий мегаполис. Вершина технологического прогресса, высокий и сияющий Пилтовер. Город находится в прямом и переносном смысле прямо в центре мира. Через него проходят все караваны и проплывают все корабли, отчего Пилтовер стал самой влиятельной торговой точкой в Рунтере. Сколачивая на торговле огромные состояния и маниакально коллекционируя редкие технологии, Пилтовер стал самым развитым в плане технологического прогресса регионом. Хотя региона тут как такового нет, это просто один огромный город-мегаполис. Кстати говоря о масштабах, город настолько огромен, что в нем выделяют два отдельных района, один из которых собственно и называется Пилтовер, а второй – Заун, город под городом. Весь задымленный, усыпанный тысячами ржавых труб, зачастую настолько токсичный и загрязненный, что в некоторых его кварталах просто-напросто опасно жить. В оригинальной вселенной Рунтеры эти два района выделяют как отдельные территории, и у каждого свои герои. Но в Лиге Рунтеры, как я понял, их объединяют в один регион и вряд ли когда-нибудь его разделят. А потому список чемпионов тут будет очень внушительный. Эзриаль, Хеймердингер, Кейтлин, Вай, Джейс, Ариана Камила – герои Пилтовера. Джинкс, Экко, Твич, Блицкранк, Доктор Мунде, Синджит, Ургот, Виктор, Варвик, Зак и Зикс – герои Заана. А также к этому региону можно отнести Жанну. Ее лор приписан сюда, но сами видите, что на фоне всех предыдущих эта дева смотрится как-то странно. Вполне возможно, что ее отнесут к какому-нибудь другому региону. Вы можете спросить, а как же Тима? Он же уже приписан к Пилтоверу. Да, все верно, разработчики решили отнести его сюда, а значит в игре точно не будет одного из мини-регионов, которые есть в Фронтере. Это Бандл Сити, мифическая страна, местонахождение которой неизвестно, и лишь немногим удавалось там побывать. Обитаемый странными существами-йордлами, это скрытый город, который, поговаривают, находится вне дорог и вне времени, отчего обычные существа, кроме йордлов, могут там стареть и молодеть с невероятной скоростью. Возможно, кстати, это и объясняет происхождение йордлов, но это не точно. Про Бандл Сити толком ничего не известно, поэтому и рассказывать особо нечего. Но вот герои за ним по лору закреплены, и их немало. Тима, Тристана, Корки, Рамбл, Лулу, Вейгар и Юми. Как уже сказал, разработчики лор
решили не выделять этот регион в отдельный, а значит все йордлы, если и будут появляться в игре, то будут приписаны к другим регионам. Рискну предположить, что Тристана, Корки и Рамбл, если и появятся, то отправятся как и Тима в Пилтовер. Они соответствуют по дизайну этому региону. Вейгера вполне могут отнести к островам или к бездне, а не чуть-чуть позже. Юми и Лулу припишут к Ионии или Ишталю. Кстати, об Иштале. Взглянем на карту. Если мы пройдем южнее Пилтовера, то пройдем на второй крупный континент Рунтеры и тут же попадем в непроходимые магические джунгли Ишталя. Это одна из древнейших наций Рунтеры, которые пережили и катаклизм на Сумеречных островах, и восстание Даркинов, и рунические войны, и много чего еще. Это очень закрытый, секретный народ, сокрытый в сердце джунглей, практически недосягаемый для влияния извне. Столица Ишталя – древний город Ишаокан, являющийся культурной столицей этого региона, пристанище самых могущественных в Рунтере магов стихий. Чемпионы, закрепленные за этим регионом – Киано, Нико, Мальфит, Зайра, Нидали, Ренгар. Также в этот список может войти Казикс, смотря какие планы будут у разработчиков. Западнее Ишталя, за горами, простирается огромная пустыня, а в ней погибшая некогда могущественная империя Шурима. Несколько тысяч лет назад шуримская цивилизация была распределена по всему южному континенту и процветала, пока не погиб ее бог-император. Теперь же все, что осталось от Шуримы, это древние руины, развалины, легенды о былом величии, славе о полубогах, еще недавно правивших на этой земле. Сейчас же все население пустыни волочит свое жалкое существование. Большинство кочует, некоторые подаются в наемники, однако не перевелись еще те, кто мечтает вернуть Шуриме былое величие. Ходят слухи, что ее древний бог-император Азир восстанавливает империю из-под песка. Чемпионы Шуримы: Азир, Насус, Рениктон, Зират, Севир, Талия, Рамус, Амуму, а также вполне могут оказаться в их списке Кассиопея, Скарнер, Мальзахар и Рексай. Еще западнее, на границе мира, возвышается самая высокая гора Рунтеры – гора Таргон. Место чрезвычайно труднодоступное, даже легендарное. Оно является местом сосредоточения множества религий и вер. Многие пытаются покорить неприступный пик, одни в поисках мудрости и просветления, другие – ведомые славой. Немногим удавалось оказаться на вершине, а тем, кого удавалось, почти никогда не рассказывали о том, что им там довелось увидеть. Возле подножия горы обитают две самые большие религиозные народности. Одни поклоняются Солнцу, Соляри, а другие Луне, Лунари. Да и вообще, все, что касается горы Таргон, часто связано с космосом, звездами и чем-то мистическим. Герои Таргона: Леона, Диана, Офелий, Сарака, Зои, Аурелиан Сол, Пантеон, Тарик и Скарнер. Еще один регион остался без нашего внимания, хотя можно ли назвать это регионом? Бухта Билдживотер, криминальный город-порт, пристанище тех, кому не живется мирно в других уголках Рунтеры. Билдживотер – это не просто город-порт, это место, где закон не писан. Тут можно разбогатеть в одночасье, а можно и оказаться на дне бухты с перерезанным горлом. Официальных законов нет, единого предводителя тоже, а торговлю никто не контролирует. Всем плевать, кем ты был и что натворил, важно лишь то, кто ты сейчас и что ты можешь. Поэтому Билдживотер был и будет местом притяжения людей сомнительного и не очень сорта. Герои, закрепленные за этой территорией: Мисс Фортуна, Гангпланк, Грейвс, Твистед Фейт, Пайк, Таам Кенч, Наутилус, Иллаой, Физ. И последняя по списку, но не последняя по значимости территория, хотя опять же, можно ли назвать это территорией, бездна, подземный мир, что-то вроде ада или преисподней в мире Рунтеры. Это олицетворение хаоса, всепоедающего и всепожирающего, место, полное ужасных тварей, чудищ и кошмаров. Бездна стремится поглотить Рунтеру, но не может из-за различных действий, не безразличных в судьбе мира персонажей, мешающих бездне вырваться из-под земли. Вот список героев, так или иначе относящихся к бездне: Чогат, Казикс, Рексай, Вилкос, Кокмао, Кайса, Кассадин и Мальзахар. Вполне возможно, что разработчики не станут выделять этот регион как отдельную территорию, а раскидают местных обитателей по другим фракциям, как это произошло с Бандл Сити и Йордлами, но упоминание этот регион стоит.
Ну что ж, мы познакомились со всеми крупными и значимыми территориями Рунтеры, которые сейчас есть и могут появиться в игре. Еще раз. Фрильорд, Димасия, Ноксус, Иония, Пилтовер Заун, Сумрачные острова, Билджвотер, Шурима, Ишталь, Таргон и Бездна. Если убрать из этого списка Бездну, то получается 10 регионов, круглое красивое число. 6 из них есть уже сейчас и 4 кандидата на добавление. Лично я думаю, что самыми вероятными кандидатами на добавление будет Шурима и Билджвотер. Шурима, потому что это очень большой и продуманный по лору регион, за которым закреплено множество персонажей, и которому можно напридумывать много интересных фишек, напрямую связанных по лору с этим регионом. А Билджвотер просто потому, что там есть Мисс Фортуна. Нельзя, просто нельзя сделать игру по миру Рунтеры, в котором не будет Мисс Фортуны с ее... Oh my! Ради одной только ее золотой карточки в игру зайдет несколько тысяч человек. Так что не сомневайтесь, ее точно добавят, вопрос только когда, и вполне возможно, что уже 30 апреля. А какой новый регион вы бы хотели увидеть следующим в игре? Пишите ваши ответы в комментариях. Ну а я с вами прощаюсь, спасибо тем немногим, кто досмотрел ролик до конца, играйте в хорошие игры, мойте руки, соблюдайте карантин, нынче это актуально, и пока!